Добрый день, дорогие мои! Сейчас вы увидите, услышите и, надеюсь, поучаствуете в очередном молебне отца Иононикия. И мы делаем это не случайно. Во-первых, очень многие, кто через канал узнал, что там делается, хотят помолиться и хотят в том числе, чтобы и он за них помолился. Во-вторых, закрыли Ивановскую область для въезда из-за ковида, и теперь приехать к нему очень сложно. Вот мы договорились, что будем выкладывать эти молебны, и вы можете в них участвовать. Кроме того, договорились о том, что если вы пишете под молебнами в комментариях свои имена и за что помолиться, то помощники отца Иононикия будут это списывать и ему передавать. И, надеюсь, будет вам помощь. Как помощь вот у меня от Галина Продорова, по-моему, написала из США о том, что ей очень нужен телефон отца Иононикия, поскольку ее муж в больнице, ему плохо, в общем, все очень плохо. Дайте телефон. У меня, честно, нет его телефона, и я надеюсь, что и не потребуется нам этот телефон. Как-то у нас с ним другие отношения, но я ей пообещал, что имена передам и за него помолятся. На что она мне гневно ответила, что ей нужно самой все это, и дайте телефон, и что якобы я ее обманываю. Но я ими передал. Отец Ионикий помолился и попросил меня узнать, изменилось ли там что-нибудь. Я ее попросил написать, изменилось ли что у мужа. Она в гневе на меня не ходила на почту несколько дней, а вчера пишет: вы спрашиваете, стало ли легче? Ответ: где-то дня 3 назад голос у него бодрый стал, и я еще удивилась, подумал, наверное, от лекарств. Вот такой ответ, но он тут подольше немножечко. Вот, ну, в общем, стало человеку легче в США, потому что, значит, батюшка помолился на молебне о нем. Я надеюсь, что вы услышите свои имена в следующих молебнах, если оставите, значит, их. Но не обязательно, можете и не услышать. Он много молится еще и в келье, не только вот на этих общих. И поэтому там помянет. Но я бы хотел от вас обратную связь. Вот вы написали, несколько дней прошло. Ну, напишите, изменилось ли что у вас. Нам это, во-первых, интересно, во-вторых, такие свидетельства, конечно, укрепляют нас с вами в вере. Здоровья вам всем, успешного молебна, который вы дальше посмотрите. Ну, а я на этом сегодня аминь. Эти молитвы на начало дела. Называйте всех труждающихся, обремененных, своих родственников, своих близких и всех нас. Господи Иисусе Христе, Сыне робный, безначально Отца Ты рекался притчу усты Твоими, яко без меня не можете творить, и ничего же. Господи мой, Господи, веру души, сердце прокладывай благость. Помоги рабам Твоим, называйте имена все. Все дела начинаешь, всякое доброе дело начинаешь. По Тебе самом совершите во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Верующих, святых православных. И умиротворяющая молитва в вражде сущей. Благодарим Тебя, Владыка, человека, любящий царя веков, податель благих, разрушивший вражды стредостельные, и мир подавший роду человечеству, даровавший ныне мир рабом Твоим. Называйте имена, кто в вражде находится, кого вы знаете, близких и дальних, которые обижены, которые обкрадены, которые уничиженные, оклеветанные, и всех. При страх Твой друг по другу любовь утверди, вообще всякую распрю, от им вся разгласия соблазн. Ягоды все мир наш, и Тебе славу посылай.
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно вековым, и вся Руси, и вся земля. И молитву на здравие. Владыко Вседержитель, врачу душ телес, смиряй, вознося наказы, пак исцеляй рабов твоих, назовите имена своих близких, те лечащих, которых вы знаете, которых близких и дальних. Чем больше вы назовете имен, тем больше милость Божия будет с вами. Это есть любовь, которая покрывает множество грехов. Немоществующий после милости Твоей, простри мышцы Твои с полной исцеления вражбы, исцели их, поставляя добра и немощь, изобрети духу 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 немощь, отставь мне всякую яд, всякую болезнь, всякую рану, всякую невестресовицу. Аще совершение беззакония славя сопроси Творчего люда. Ей, Господи, пощи создание Твое, Христе Иисус, Господи наш. И преподавай державу великолепие, ныне присно вековыми. Распеншуйся Тебе, Христе, погибе мучительству, попронабы сила враг. Ниже бы ангел, ниже человек, но сам, Господи, спас из слава Тебе. Слава Отцу и Сыну Духа, искупил над клятву закона, честноту крови. На кресте пригвоздись, копьем проработать, бессмертие сточил спас наш, слава Тебе. И ныне присно веком, и копьем в ребра Христе проводись, это ребра человек созданный. Павел человеком бывший, но на клятву освободил еси, во имя Отца и Сына Духа, и во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа. И заклинательную молитву. Бог богов и Господь Господей, огненных чинов Творец и бесплотных сил Хитрец, и небесных, и наднебесных художник. Я же не видя, не лежат человек, не же видеть и может, и же бояся вся тварь, разгордевшаяся иногда архистратига, со своей службой слушанием отвергшегося сверги на землю. И с ним ангелы бесы злобою бывшего, на преисподне предавы. Даже заклинанием страшно видеть твой совершаемо, грозного и владыц лукавстве, и всем поспешникам его, спасшей светлости. И обрати я на бежание, обрати я на бежание. Обрати я на бежание, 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 собежим отыди оттуда, дабы ничто же вредно брызг надеял, но дабы все крепость знаменуаем наступать, на змею, на скорбию, на всю силу вражу, им же повелел. Твое поэться величается, содыхается, страстаться, пречестное великолепие имя Твое Отца и Сына Святого Духа, ныне присно веком. Распеншуйся Тебе, Христе, погибе мучительство, пронабы сила вража. Ниже бы ангел, ниже человек, но сам Господь спасся, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну Духу, искупил над клятвой законной честнотой крови. На кресте пригвоздись, копьем пробот, бессмертие сточился и спас наш, слава Тебе. И ныне присно веков, и копьем в ребра Христе прободися Тебе. И же превращилось созданный Павел с человеком бывший, но на клятву освободилась во имя Отца и Сына Духа, и во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа, аминь. Наступает день памяти воина Есенецкого, врача, бывшего, сейчас во святых, архиепископа Луки и всех крымских святых. Они очень помогают больным вместе с ихним иерархом Лукой.
Простите их болящие, скорбящие, которые уже безнадежны. Он поднимал всех, кто приходил к Нему с верой, с упованием на Господа. Ложил крест на столе и говорил: давай вдвоем будем просить Господа. Если Он поможет, и я помогу тебе. И вместе будем молиться. И тот, который лба никогда не крестил, туземец, и тот крестился и просил Господа. А когда получал милость Божию, тогда крестился и становился православным. А сейчас, всем желая добра, мы пропоем многое лето. Благоденственное мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, первосвятителю, святейшему патриарху Московскому и всея Руси, и свято-троице Сергию Лавры, священно-архимандриту Кириллу, и сохрани его на многое лето. Здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, высокопресвященнейшему Иосифу, митрополиту Ивану Вознесенскому Вичурскому, и сохрани его на новое лето. Здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, и Лариону, епископу Кинишевскому и Палихскому, и сохрани его на новое лето.
спасении и во всем благое поспешении. Подашь, Господи, всем предстоящим и молящимся, и всем сродникам нашим, и всем православным христианам, и сохрани их и нас. Многое лето, здравие, во спасение. Один раз. Один раз. Благоденствие, мирное житие, здравие и спасение, мир, тишину, изобилие плодов земных, и во всем благое поспешение. Подашь, Господи, всем предстоящим молящимся, и всем сродникам нашим, и всем православным христиан, и сохрани их и нас. Новое лето, здравие, во спасение. Один раз. С праздником вас! Да благословит вас Господь домы ваши миром, любовью, благополучием и на всякое благое дело поспешение на многое лето. Ангелом хранитель. Долгоденствие, мирное житие, здравие, спасение, во всем благое поспешение подать, Господи, Отцу нашему духовному, священноски архимандриту Ионикию, и сохрани его на многое лето. Христе Боже, спаси!